Оценки за технику. Александр. Очень было. Тренеры тоже, конечно, молодцы, что настояли. Это очень здравия, ребята. Замечательный номер. Так держать. Прибавляйте. Спасибо. Для нас большая честь взять их музыку и отгадать так. Спасибо. Проверить еще раз. Знаете, я профессионал своего дела и стараюсь все наши минусы превращать в наши большие плюсы. Мы стараемся делать, чтобы... Очень поощренные. Вы сегодня получили хорошие оценки. Теперь ты уже... Пендель, который, собственно, сыграл. Удачи. А вы выбрали музыку знаменитого советского композитора. Выжить максимум. Вау! 100%. Так как мы с Ирой играем очень много спектаклей, старается, как она волнуется. Бегусь, ну слушай, но это было грандиозно. Здесь можно похвалить. Конечно, совершенно гениальная музыка. С нефтью. Что ставишь тоже. Да, они не пей котенком станет. Но он был очень интересный. Спасибо. Прекрасный номер, такой неординарный. Нам помогла! Часы, которые мне подарили. Или первый рейс. Дайте носочек подтяни, Саша. Сделали ламу. Жирафа. Нет ничего прекраснее природы. Новая туалетная бумага, сделанная из часов, особенно мягкая и нежная. Она гипоаллергенна и не содержит красителей и ароматизаторов. Заботьтесь о близких вместе с Зел. Попробуйте платочки и салфетки Зел. Мы знаем, как легко и просто продать мать. Сначала иди на цех. Мы знаем, как купить квартиру, которую любишь. Лайк. Чтобы получить на них всего 99 рублей в месяц и покупки комплекта 8 аксессуаров. Билайн. Живи на них быстро. Если пищеварение дает сбой и болит, и вы увидите, как высокое содержание белка в корме куриного. Моя кожа так и сияет благодаря новому гелю для душа лепетинации эссенсии с особыми ингредиентами. Раз натуральная основа, гель салат и экстракты цветов Прованса. Цепочку, которую подарили. Ищите в Яндексе блоги увлеченных людей. Что значит Максилак для вашей микрофлоры?